Всем привет! Меня зовут Виктор, компания Meisters. Сегодня я хочу рассказать о том, как упакована наша продукция на примере уличного пеллетного камина Торнадо. Упаковка – это одна из самых важных частей продукции, поэтому мы продумали упаковку таким образом, чтобы наша продукция дошла в самую отдаленную точку нашей большой необъятной страны. Коробка довольно-таки объемная, длина у нее 1,5 метра. В целом она в легковую машину помещается, но нужно учитывать, что она займет 2 сиденья, переднее и заднее, при разложенном сиденье. Это важно. Давайте откроем и посмотрим, как она упакована внутри. Итак, в этой коробке находится у нас стеклянная труба, которая также упакована в специальной картонной упаковке. Затем здесь у нас будет ложемент и упаковка, где хранятся все детали: ножки, болты, гайки, ну и непосредственно инструкция. Таким образом, упаковка гарантирует сохранность продукции при отправке даже в самые отдаленные места. А из чего состоит комплектация этого изделия, я расскажу в другом видео.